Всем привет! Самые героические люди — это слушатели на фестивале, не так ли? Друзья, вас поздравляю с тем, что фестиваль все-таки состоялся. Спасибо вам за ваш рок-героизм. Ну и, конечно, мы вас от всей души, от всего сердца порадуем, как можем. И начнем мы петь вместе, друзья. Готовы? Как настроение, друзья? Но сегодня я сказал, успокойся и рот закрой. Вот и все, до свидания, черт с тобой. Я на тебе, на войне, а на войне, когда тебе я устал, окончен бой. Беру портфель, иду домой. Окончен бой, зачем тобой? И не осталось ничего. Мы живем, а нас с тобою повезло. Я сказал, успокойся и рот закрой. Вот и все, до свидания, черт с тобой. Я на тебе, на войне, а на войне, когда тебе
что мы все одна семья, друзья. Спасибо, Новосибирск!